А ще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій. І якби вони впали, підійме одне свого друга та горе одному, як він упаде, і нема другого, щоб підвести його. Також, коли вдвох покладуться, то тепло їм буде, а як же зігрітись одному? А коли б хто напав на одного, то вдвох вони стануть на нього, і нитка потрійна не скоро порветься. Ми не дарма розпочали цю передачу цитатою із Біблії, адже в ній говорять про єдність, без якої неможливо розбудувати нашу багатостраждальну державу. І єдність багатогранна, вона включає матеріальну допомогу, духовну і культурну спорідненість, і дуже важливі небайдужість і взаємопорозуміння один одного. Єдність перевіряється у радощі і скруті. Нині скрутно багатьом, але нашим співгромадянам із Криму та Донбасу, які вимушені стати переселенцями, мабуть, найважче. Від того, яким чином ми разом зможемо подолати важкі часи, залежить наше майбутнє, саме про долю людини, яка вимушена була покинути власну домівку, стати переселенкою, яка сьогодні живе та працює в Чернігові, і піде мова у нашій передачі. Українському народу спокон віку, притаманні милосердя, добро та співчуття. І тому, коли мирні мешканці Донбасу, потерпаючи від жахливих наслідків російської агресії, вимушені були покинути свої домівки і їхати шукати собі кращої долі у різних куточках України, Чернігівщина не залишилася байдужою. Наша область стала активно допомагати переселенцям у вирішенні їхньої долі. За весь період з початку цих подій до структурних підрозділів обласної державної адміністрації загалом звернулось 11 тисяч 860 осіб внутрішньопереміщених. Зрозуміло, що вони приїжджають, там якісь допомоги отримують. Хтось від'їжджає назад, хтось відїжджає в інші регіони. Відбувається такий процес, скажімо, переміщення їх на сьогоднішній день. І зараз відповідно до постанови, яка Накладає зобов'язання на органи соціального захисту населення проводити реєстрацію внутрішньопереміщених осіб на території Чернігівської області налічується 9327 внутрішньо переміщених внутрішньопереміщених осіб на території області, що складає 6018 родин, тобто об'єднує їх. І яка допомога надається? Де допомога Надається будь-яка. Починаючи з відновлення втрачених документів відповідні структурні підрозділи обласної державної адміністрації, і починаючи з надання медичних послуг, надання послуг освітніх, надання е, подовження всіх будь-яких соціальних виплат, які згідно чинного законодавства мають отримувати ці люди? Надання допомоги з працевлаштування, консультаційні послуги і будь-будь-які будь, будь, будь -які. волонтери, громадські організації, небайдужі місії, в тому числі мені хочеться сказати, що на сьогоднішній день була відпрацьована програма надання фінансової допомоги з управлінням Верховного комісара при ООН по правам біженців. Це теж досить така потужна була програма, яка реалізувалась на суму 1 мільйон 700. З зайвим тисяч гривень допомога загалом була надана 350 родинам числа переселенців. Категорії людей обирались там при наявності. Це багатодітні родини, це родини з інвалідами, це родини з, скажімо, пенсіонерами похилого віку, які з дітками. А серед багатьох організацій, закладів та установ, які одними з перших вирішили надати підтримку біженцям зі східних областей, став і центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, відомий під назвою відродження. Вже більше року працівники медико-соціальної установи надають різні види допомоги для вимушених переселенців. І насамперед, це реабілітація постраждалих дітей за кошти благодійників з Великобританії та Сполучених Штатів Америки. До нас революційний центр вже на протязі на цьому за цей час е, е, пройшли реабілітацію вже е, е, більше 50 дітей з Донецької, Луганської областей, а також двоє дітей з Криму. Одне дитя із Керчі, друге із Севастополя. Важливим напрямком сприяння переселенцям стало забезпечення їх гуманітарною допомогою. Допомагали переселенцям Куківського району. Е, Спеціально ми попросили наших благодійників, вони привезли подарунки до нового року дітям, і це було, да, діти були дуже задоволені, що про них не забувають. Також допомагаємо дорослим всім ну, одягом, там, взуттям. По нашій просьбі благодійна організація, англійська благодійна організація просте допомога з дітям. В грудні місяці спеціально привозила вантаж для переселенців, який вже розданий до цього часу. А взагалі так до нас звертаються і переселенці індивідуально, по заявам ми також стараємося цим надати. Та фахівці цього закладу на чолі з кандидатом медичних наук Василем Пасічником змогли не тільки активно допомагати біженцям долати труднощі їхнього перебування в нових умовах життя, а й навіть влаштовувати людські долі. Адже саме в обласному центрі реабілітації дітей-інвалідів героїня нашої телепрограми, дитячий психіатр за фахом Олена Порошина, змогла знайти собі роботу, а значить влаштуватися у новому житті. Коли виникла така Ситуація, що вона почала шукати роботу в інших областях України, їй порекомендували звернутись до нас. Вона зателефонувала. Ми прийняли. І вона зараз з успіхом працює на цій посаді. Крім того, вона себе проявила як гарний організатор. На сьогодні вона вже працює в обласній психіатричній лікарні з перспективою, того, що вона. Буде напевно обласним дитячим психіатром. Вона кваліфікований працівник. Взагалі ми дуже задоволені, що Олена у нас працює, тому що такі фахівці такої кваліфікації звичайно дуже цінуються. Ми приїхали сюди 1 февраля, і був очень большой страх остаться без роботи і. не заниматься тем делом, которым занимался 20 лет, вот. и вообще как бы жить за что-то нужно. И я пришла сюда, узнала о центре ведроджини, пришла к Василию Ивановичу, вот. и очень была как бы поражена до да, глубины души, когда он мне э, очень приветливо меня встретил и сказал, что мы рады вас принять, и вы можете, если вы готовы, то на следующий день выходить на работу. Вот, поэтому я сказала, что я готова, и с 5 февраля я уже начала работать вот в центре реабилитации. Эта жінка родом из Донецка. Закінчила там медичний інститут і протягом 20 років працювала на посаді дитячого психіатра у центрі реабілітації та обласній дитячій лікарні. Як і багато хто, вона навіть і не очікувала, що колись такі мирні будні враз там хтось порушить, і все ж, набравшись терпіння, працювала до останнього, сподіваючись на мирне врегулювання сторін і нарешті спокійне життя. Але реалії ставали нестерпними, і жінка все ж вирішила приїхати до Чернігова. О том, что, наверное, придется оттуда изжать, уезжать, вопрос еще прошлым летом, ну, как бы так э, крутился в голове. Но э, настолько было жалко оставлять вообще э, город, ну, то жилье, где столько лет, как бы прожил, э, ту работу, тех коллег, тех пациентов, которые, ну, до сих пор мне звонят, э, родителей, и сегодня были звонки о том, что э, там... А подскажите, расскажите, а вы когда вы к нам вернетесь? Ну и вот в таком духе. Это очень жалко, потому что ну, они привыкли, я привыкла, мы. Вот. Но ситуация ухудшалась, ты ухудшалась каждым днем, поэтому в январе, когда начались сильные обстрелы и пострадала очень сильно квартира, родителей мужа они переехали и мы забрали их к себе потому что там жить нельзя было вот и обстрелы сильные ну и где-то даже стало страшно физически потому что можно идти и не дойти домой то есть это жутковато вот ну и плюс конечно обстановка такая напряженная какая-то вот поэтому мы а потом когда стал вопрос о пропусках, то ну, где-то немножко возникла такая паника у меня, например, о том, что а вдруг мы не выйдем вообще никогда, и вдруг нас тут как-то закроют, и мы вообще не сможем выехать. Вот. Ну и вот мы с мужем сели, утром встали и решили попробовать выехать. Получится, выйдем, не получится, вернемся назад. Вот. Ну вот единственное, что как бы мы с собой это машина, на которую мы выехали, вот это все, что мы с собой взяли, ну и вещи какие-то переодеться, вот это вот все, что мы смогли, и когда мы проехали все эти посты, ну как-то я не знаю, с чьей помощью, вот и выехали на украинскую территорию, то муж сказал, что назад мы возвращаться не будем, и мы поехали, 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 вот доехали до Чернигова. Ну и вот мы уже полгода здесь. Почему мы приехали в Чернигов? Потому что ну, мама у меня родилась в Черниговской области, и э, родственники здесь есть в Чернигове. И когда стал вопрос, э, куда ехать, то ну, как бы выбор был в том, что где-то хотя бы нужно переночевать, хотя бы первое время не на вокзале. Вот, поэтому кто-то где-то примет или не примет, это же большой вопрос. А свои, ну, думаю, хотя бы какое-то время не откажут. Вот. Поэтому мы приехали к родственникам, вот. немножко у них пожили. Вот. А, ну, а теперь снимаем квартиру, ну, как-то живем. Переїхавши до Чернигова, Олена Порошина знайшла собі тут справжню підтримку – и фаховую, и просто людську. Нині она успішно реалізує свої професійні здібності і в обласному центрі реабілітації дітей інвалідів і в обласному психоневрологічному диспансере. центр мені очень понравился мне понравилось отношение вообще коллектива э, к детям вообще отношение к, к работе вот вообще вот комплекс вот этих реабилитационных мероприятий и э, Сочетание сочетании медицинской части, педагогической. То есть, в принципе, как бы вот такого набора всех мероприятий я не видела ни в одном центре. То есть, есть, где превалирует медицинская часть, есть, где все-таки социальная реабилитация, больше педагогическая работа. Здесь это все в таком комплексе. Ну, я была ну, в восторге от увиденного. И потом сейчас как бы... Очень много детей приезжают из Донецкой, Луганской области. Вот. приезжают пациенты, которых я наблюдала из Крыма. Вот и ну вот первое время вижу какую-то немножко осторожность, какое-то опасение, может быть отношением к себе, да. Но уезжают ну, совсем другими людьми и видят, как к ним относятся и ну, разница очень большая вот в понимании что люди везде одинаковые, отношения везде одинаковые, к детям одинаковые. Пока я э, получаю только положительные эмоции, потому что э, не встретились мне пока еще люди, которые, ну, как-то бы по-другому ко мне относились или как-то э, с каким-то недоверием, злом или э, агрессией какой-то. Э, все как-то с пониманием, с помощью, э, с каким-то участием. То есть, ну, знаете, настолько иногда трогательно, что просто до слез, э, но это искренне. И э, я, когда мне звонят друзья, которые остались там, э, спрашивают, то я говорю, я ничего не могу сказать плохого. То есть, ну вот если бы плохо, я бы сказала плохо, да. Если все как бы хорошо, то я не могу сказать, что плохо. Поэтому, ну, вот так вот У нас все сложилось. Олена Порошина розуміє, що виконувати свої професійні обов'язки для неї, як для медика, велика відповідальність. Досвідчений лікар допомагає малечі отримати реабілітацію і за це її тут цінують і поважають. Достаточно швидко вийшла э, всіх діл нашого центру. І як э, спеціаліст вона чоловік. достаточно хорошо подготовленный. Она имеет высшую категорию по детской психиатрии, поэтому я не думаю, что ей было трудно. Ну а мы тут весь коллектив, как могли, ей помогали, потому что э, сама специфика работы, она отличается. И, безусловно, когда человек попадает в новые условия, он требует какой-то помощи коррекции в каких- в решении каких-то вопросов ну я не скажу что это было долго необходимо но первое время нужно было работаем мы нормально мы работаем коллегиально поддерживаем друг друга находим общий язык в решении вопросов как лечебных так и диагностических. Так и консультируемся э, здесь все вместе. Э, ну э, вы понимаете, Наталья Леонидовна, э, Зенченко, которая э, является практически нашим э, руководителем врачебным, врачебного коллектива, она э, человек, который нас объединяет и которая э, проводит э, совместные э, осмотры детей. И, безусловно, это помогает нам очень в работе. Думаю, что и Елене Валентиновне тоже. Потому что дети здесь поступают очень сложные. И несмотря на то, что центр этот считается просто реабилитационным, он находится, не, к сожалению, не под эгидой управления охраны здоровья детей, но дети здесь поступают и такие, которые требуют постановки диагноза, несмотря на то, что это не функция данного учреждения. И э, действительно Каждый день бывает такой случай достаточно интересный, который требует совместного рассмотрения. Вот. Ну а работа как работа, основная работа, она с ней справляется вот, и э, хорошо справляется. И я надеюсь, что она будет в нашем коллективе работать долго, и э, ее профессиональные качества позволят... Завоювати авторитет, Кстати, я думаю, що її рейтинг як доктора піднімається за такое коротко, тому що ищут, і спрашивают, А це вже хороший знак разом із досвідченою командою висококласних фахівців. Олена Порошина допомагає вирішувати проблемні питання сучасної психіатрії. Детская психиатрия – наука сложная, важная, и в работе специалистов реабилитационных центров этой специальности отводится очень большое место. Поскольку психика страдает детей при различных заболеваниях, при детских церебральных проличах, при различных поражениях центральной нервной системы, а также и при любых соматических болезнях. Например, ребенок страдает бронхиальной астмой или сахарным диабетом, или у него какие-то эндокринные другие расстройства. Он перенес какой-то тяжелый стресс, сложная ситуация в семье. Все это отражается на детскую психику и утяжеляет состояние и затрудняет реабилитацию, восстановление его всех жизненных функций и адаптацию в обществе. Поэтому психиатрам детским в этом разделе работы отводится очень важное место. Нам повезло. У нас много лет работает замечательный специалист с очень большим опытом, с чудесными душевными качествами. Это Ламара Лукинична Леоненко которая много лет возглавляла психиатрическую службу области и уделяла... Несмотря на то, что у нее была очень большая работа в психиатрической больнице, она очень большое внимание уделяла нашему центру. И она здесь создала психиатрическую службу. И, безусловно, специалистов детских психиатров в области не хватает, потому что во всем мире этой, этому разделу медицины уделяется нам богато больше внимания, чем у нас вот на постсоветских пространствах. Например, в Европе количество психиатров такое же, как всех других специалистов вместе взятых. Поэтому появление в нашем коллективе э, опытного доктора из Донецка, конечно, было встречено с большой радостью. Ей много помогали адаптироваться здесь. И, и она принесла какие-то свои новые опыт, новые знания. И мы э, очень довольны тем, что она у нас работает. Олена Порошина знает, как все жить и работать тогда, когда идут військові Коли щодня чути вибухи, безкінечну стрілянину і шквал жахливих градів, так були відчай і страх, але вона разом зі своїм чоловіком ризикнула змінити своє життя на краще, і це їй вдалося. Жінка постійно тримає зв'язок зі своїми рідними та друзями, що знаходяться на окупованій території Донецька, слідкує за новинами. Їй дуже шкода, що ситуація там надзвичайно складна. И, как фахивец, она добре разумеет, якими могут быть наследки всего того, что происходит на сходе Украины. Донецк, ну как бы работает, вот <coughs> и центр реабилитации там работает. Я созваниваюсь с коллегами, и, в принципе, дети есть, ну потихонечку как-то как-то пытаются работать, оказывают там какую-то помощь, какую-то реабилитацию. Ну, хотя для меня сложно, как бы это. Понимать, может, потому что я психиатр. Я э, считаю, что психика все равно на первом месте восстановить ее после тех всех событий очень сложно. Вот, и очень жалко мне детей. И э, я, знаете, еще там была, всем говорила, что ну, могут оставаться там старики. Всем родителям говорила, вывозите детей. Пусть это будет ну, в каких-то условиях не очень хороших. Пусть не будет той комфортной квартиры, там, где вы привыкли. Да? Но э, ребенок будет в спокойной обстановке. Мы не знаем, какие последствия будут после тех психотравм, в первую очередь, которые они переживают. Поэтому это может быть сейчас, хотя и сейчас уже много детей. Э, и мне звонят с тем, что там проблемы, что нам попринимать, потому что там ребенок перестал спать, и там еще всякие разные вещи. Но мы же не знаем о том, какие будут отдаленные последствия, и когда дети эти будут подрастать. Поэтому, конечно, это очень сложно, и детей мне очень жалко, и ну, зачастую так получалось, что родителям невозможно это объяснить, и ну, какие-то материальные ценности почему-то выступали на первый план. Хотя... Ну тут трудно судить, потому что, э, да, это не, я понимаю, что не каждый может взять вот там собраться и уехать. У нас, например, еще толчком вот для меня послужило то, что э, мы общались с дочерью в скайпе, вот она учится за границей, и последнее время, когда вот обстрелы в январе были сильные, но ну, она просто плакала и говорила, что Мамочка, уезжайте, мне не надо ничего, лишь бы вы живы остались. И когда это было каждый день, и когда эти слезы в скайпе, то ну, это было как бы последним шагом, когда мы просто сели сумку в руки и вперед. Поэтому тяжело, конечно, тяжело. И поначалу я, конечно, там прихожу домой все чужое, не свое, все. Обидно, горько, иногда и поплакать получается, потому что без этого, наверное, ну, какая-то разгрузка, наверное, нервная, да. Вот. Но тем не менее, надо как-то бороться, как-то выживать, как-то как сопротивляться этой ситуации, что ли. Вы наше дня у собі силы, не впадать у Витча. Помічати радощі життя в оточуючому світі у найпростіших будинних речах. Звісно, це не легко. Змінювати свої погляди, якісь усталені принципи. Але головне вірити, що все вийде і ситуація покращиться, аби тільки було мирне небо над головою. Хотілось раніше, знаєте, какта ну, какого-то е, там уюта, якогось то там Ну, Какой-то дом, да, какой какие-то удобства. Вот. А сейчас ну, как-то все равно в голове что-то поменялось, потому что оказывается это не имеет никакого значения. И когда мы там бегаем, работаем и вкладываем что-то, это может разрушиться в один миг. А какие-то вот, э, человеческие отношения... Какое-то отношение друг к другу отношение к старикам к детям вот это вот наверное ну больше должно выходить на первый план мы когда приехали то несколько дней знаете ходили и просто смотрели вокруг на небо на, на деревья на природу и оказывается вокруг много всего совсем другого и ну, наверное, где-то иногда надо оглядываться. Сейчас на данный момент не жалею, потому что ну, я выполняю свою работу, которую выполняла. Пусть я помогаю там не тем детям, помогаю здесь. Мы живем, ложимся спать спокойно, встаем спокойно. Вот. И единственное, что всем здесь говорю, что когда говорят, вот плохо, тяжело, там, да, цены выросли. Э, жить стало трудно, то это абсолютно несравнимо. Мне кажется, можно это такая ерунда, и с этим можно так жить спокойно. Можно как-то э, ну, покушать что-то там самое простое, но вот та ситуация, она, ну, знаете, никогда не думали, что мы, придет то время, когда мы будем слушать эти взрывы, эти э, эту жуткую технику, эти грады, которые вообще это вот, вот это, конечно, очень сложно. Вот. Ну, поэтому я вот здесь пытаюсь, с кем так общаюсь, объяснить, что не стоит, как бы, это все можно пережить, это все. Ну, надеемся, что как-то восстановится, как-то решится и как-то, ну, к чему-то хорошему, наверное, придет наша страна когда-нибудь. Якщо переглянути новини, то и законы принимаются, и допомога как як внутрішня, так і зовнішня, надається. І заходи, якісь плануються. Але насправді картина інша. Люди виживають як можуть, і не завжди, звісно, винна держава. Зараз багатьом важко і не вистачає матеріальних благ. Але хотілося б, щоб не бракувало теплого ставлення один до одного: любові, порозуміння та взаємодопомоги. «Берегу я, как могу, я храню, и почитаю, як радінчині. Жалость, птицу жалость, верность, птицу горестную совесть, птицу честь. От обиды улетают, от обмана умирают эти преданные ангелы. Хранители, лишь они на слабых крыльях могут в жизни мою хранить. Лишь они слабых крылья могут жизнь мою пронять.